Просеянный сеять, я перед сю, я на не. Вот, пристреленный заяц как раз-таки. А вот тот был кто? Вот тот боец мне не дает покоя. Что-то не так с ним. Вам не кажется? Ну ладно, пристреленный заяц тут как раз-таки пристрелить. Пристрелить, ребят. Енана, все, нормально. Кашляющий, кашлять. Глагол получается... Нет, кашлять, кашлем. Первое спряжение, да, безударное личное окончание. Значит, кашляющий. Ущ написали. Они каются, раскаяться, каяться. Это глагол. Первое спряжение, значит, каются. Написали. Немыслимый, мыслить. Глагол второго спряжения и написали. Заваленный, завалить, а не завалять, да? Заваленный, енана, не взяли. Обезоруживший, обезоружить, и перед все, значит, и перед выше. Поклеивший марки, поклеить, и перед все, значит, и перед выше. Окей, так. Застелишь, брить, стелить. Это глагол исключения, первое спряжение «е» написали. Незыблемый, но у нас уже было. Это глагол, словарное слово считаете, зыблеть, «е» перед все. Ну, получается, это страдательное причастие настоящего времени, образованное от глагола первого спряжения. Все, 245 наш ответ.